Сейчас ситуация в стране такая, что мы видим, что побеждают только ну, на самом деле те части, те люди, которые берут на себя инициативу. Анергатом тоже не остался в стороне от этих процессов. Мы, не дожидаясь, скажем, вот самого начала, там, по сути, с марта месяца, мы очень много предприняли для того, чтобы усилить физическую защиту наших атомных электростанций, или пере и доукомплектовать внутренние войска, помочь с комплектацией и устройством нашим службам ПВО и многое-многое другое. Сейчас мы рассматриваем в компании, кстати говоря, вопрос о мобилизации для этих же целей э, наши подразделения вооруженной охраны, военизированной охраны, э, потому что по нынешним, э, по нынешнему законодательству они охраняют все объекты внешние, То есть, кроме самой станции, подготовлены нам. Проект изменения постановления правительства, он прошел уже все согласования, думаю, в ближайшее время на, на заседании правительства будет рассмотрен э, проект э, таких вот изменений, которые позволят внутренние войска, и в дополнение к внутренним войскам или национальной гвардии привлекать Бог, ВОХ, то есть наши военизированные Поэтому вот мы делаем все возможное, то, что от нас зависит, для того, чтобы обеспечить надлежащий уровень физической защиты, с учетом той ситуации, которая сложилась в стране.